Ебать, она с гвоздями, нахуй. Буковка. Прям вот здесь вот хлам серый. Да хуя было. Буковка, вот алюминиевая, видишь, сука? Она прям вплавилась, тварина. Поплавилась. А то, блядь, медно-никелевые были. Да хуя оттуда, видал? Дебануло бы. Вон еще Троечка. троечка. Снимай. А вот она, ашка была, видишь? Горелый. Пизда вообще нахуй. Сейчас. Мы здесь посмотрим, еще что-нибудь покопошим. Сука, вот это какая-то тоже хрень была. Тройка, что ли, хоть, наверное? Да. Пизда. Еще одна, видать, кучка здесь серая. Пуговица Стоп. эта хуйня. Блядь. Где она? Куда-то ёбнулась. Че, еще? Да была вроде еще одна. Что-то не пойму куда. Хуй с ним. Стой. Пулей, блядь. Подожди. Вот здесь, по-моему, патроны. Блядь, здесь что-то у тебя прям жжёно. Сильно. Ну, пиздец. Под днище тебя ебашить. Клепкой. Поймешь. Это поглубже, кстати, серый. Видишь, туда он поглубже. Надо греби эту хуйню. Сейчас вот так вот. Вот, блядь, что-то комок прям какой. Поглубже, видишь, ты ебать. Одна, вторая, третья. Буковки А. Смотрите, комрады. На вот два.